Всем доброго времени суток. Давно не выходил видео. Не знал, что снимать. Сегодня решили закоптить рыбу. Вчера купили рыбы с Кумбрии. Вот вычистил ее. Сделал веревочки. Сейчас покажу. Висит, стекает. Вот на пол капает, газетку подстелил. Ну, а что сделаешь? Больше негде. Сейчас пойдем с вами откапывать коптилку. И будем коптить рыбку. Итак, вышел из дома на улицу. Тут все так заметено. Это эти стоят магазинчики. Сейчас пойдем с вами коптилку искать. Тут он опять всю баню замело, надо откапывать. Сегодня, наверное, растоплю баню, не знаю еще. Ой, полезем. Оп. Оп. Коптилка у меня находится вот здесь, вот за баней. Вот так вот. О. Вон она аж где. Что тут надо, чтобы добраться сюда? Надо взять лопату, наверное. И откапывать все это добро. Ну вот, сходил за лопаткой. Сейчас будем здесь тропинку топтать, чистить. О, добрался. Маленько ветки подломаем. Мешались. Не лезут в глаза. Вообще, по-моему, эту черемуху уже убрать. Старая. Толку с нее никакого. Летом, наверное, доберусь до нее все-таки. Вот. Добрались до коптилки. Ой, льда на ней намерзла. Опа. Опа. Лед сбили. Так вот. Что у нас тут? Давайте посмотрим, что у меня за коптилка, кто не видел. Коптилка у меня. Раньше стоял тантын внизу. Она была теплого копчения. Что-то либо закоптить уходило куча времени.
Сейчас я что делаю? Туда вниз на дно ложу просто осиновые чурочки. Осиновые, черемухи или что-нибудь такое. Ну, что-нибудь из лиственных пород дерева. А снизу здесь, как топка у меня. Здесь просто обычным углем прям топлю. То есть от нагревания бочка греется сама. Получается, прогревается и все внутри там. Дрова начинают тлеть, выделять дым. И этим дымом коптится все. Ну и все, пойдемте сейчас рыбу посолим. То, что рыбу я не солил, я ее вычистил, помыл. Рыбу я не чистил. Я просто отмыл, завязал. Сейчас я буду солить ее. Солю я по-простому, не знаю кто как. Солить в маринаде-то неделями там ждать, пока она просохнет, подсолится, пока подмаринуется. Потом сушить ее. Я сразу повешал, чтобы она стекла, подсохла. Сейчас сделаю майонез. Майонез подсаливаю. И тоненьким слоем. То есть добавляю туда сразу специи. Чеснок, соль, перец, все, что мне нравится. Аккуратненько обмазываю. Ну, сейчас, прежде чем начать приготовление селедки, то есть солить ее, остальное все делать с ней, я должен приготовить майонез. Научился делать майонез все-таки. Смотрите, кому интересно. Очень простой рецепт, делается быстро, и майонез получается обалденный. Беру 2 яйца, баночка, не знаю сколько грамм, 700-800. Надо ж так. Обязательно надо шкарлупку туда уронить. Зараза. И рука в банку не лезет. Ладно, сейчас какую-нибудь вилку возьмем. Да ладно. Как-никак, что ли? Зараза такая. Вытащу с боя, пополам в коробку. Прям ничего не делю, ни желтки от белков не отделяю никак. Все до кучи высыпал. 2 яйца я делаю. Беру чайную ложку уксуса 70%. Пробовал с яблочным уксусом, со всяким разным. Не получается такой густоты. Он жидкий какой-то выходит. Ну и все. И под самую это наливаю теперь масло. Маловато, сейчас еще бутылочку возьмем. Вот по полоску наливаю масло. Я беру обычный, кто он там называется, не знаю, штука какая-то у жены. Блендер или кто он такой. Новый сломал ей, вот старый нашел. Сейчас пользуюсь старым. Подсолить забыл. Немножечко подсаливаю. Ну сколько примерно на майонез надо, не знаю, я там 2 щепоточки насыпал. Я соленое сильно не ем, поэтому как бы мне хватает всегда. Их закрываем желтки прям миксером. Вот так вот опустили миксер. Вот. И включаем. Ждем, пока белая масса не полезет, видите? И потом потихонечку начинаем поднимать.
переборщил с маслом. Масло лишку налил, жидкое осталось. Сейчас добавим еще одно яичко. Видать, что-то с маслом. Масло, видать, лишку налил. Ага, все-таки в этот раз. Значит, чуть-чуть меньше лил раньше. Ну, извиняйте. Вот и получился у нас майонез. Получается на такую банку, значит, надо 3 яйца и лить по полоску. Маленечко ошибся я. Тут давно не готовил уже. У меня майонез дома никто не ест, ем один. Поэтому готовлю не так часто его. Забыл где-то что-то. Сейчас вам покажу консистенцию этого майонеза. Как магазинный. Сейчас. О, блин, убьют меня. На палас накапать умудрился, зараза. Супруга будет недовольна. Сейчас придется палас еще чистить. Миксер собираю, сразу убираю. Сейчас вам покажу консистенция, какая получилась. Вот возьмем ложку. Вот смотрите, как показать вот так вот. Прям нормальной густоты майонез. И вкус обалденный получается. Самое главное, никаких химикатов и консервантов в нем нету. Все, яичко домашнее, с масло, правда, магазинное. Уксус, ну, я не знаю, с чего он делается. Ну, я так думаю, его 200 лет делают, в нем не может быть никаких ГМО и прочего. Вот так вот сделал майонез. Сейчас будем с вами делать раствор для соления селедки. Так, сейчас все поуберу отсюда, чтобы ничто нам не мешало с вами. И продолжим. Так, соль оставим, она понадобится. Уксус и масло нам больше не надо. Так, убрали. Вот мы чашечку берем, укладываем туда майонезу. Все же видели, что я чуть-чуть туда соли посыпал всего. Мне хватает, я не знаю. Я не привередливый, в принципе, к солям. Мне сколько есть, столько хватит. Ну, а для того, чтобы рыбу подсолить, соответственно, надо чуть-чуть побольше, чтобы соль питается же в рыбу. Чуть-чуть соленоватый делаем майонез этот. Соленый, ух. Где-то у меня был сушеный чеснок. Если не найду, придется. Вот вы не поверите. Есть все, кроме чеснока сушеного. Ну, придется чистить чеснок. Настоящий. Сейчас почищу быстренько и продолжим. Итак, почистил головку чеснока. Сейчас мы ее туда на терочке чмяк и все.
Вот, чесночку натерли. Сейчас все перемешиваем с чесночком. Вот какая каша получается. Не знаю, нам нравится почему-то с чесночком, что запашок такой, тогда он придает какой-то интересный вкус ко всем копченостям, что сало пробуешь, чесночком натираешь хорошо. Ну, сейчас буду снимать рыбу, ложить сюда, газетку принесу. Ну, газеток не нашел, придется ложить салфетки. Положим пару салфеток, чтобы там влага всякая не текла лишняя, не напитывалась в рыбу. Все, так. И теперь снимаем рыбку по одной. Берем. Уже тут такая кисточка есть, что-то. Что они мажут, и женщины, не знаю. И вот так вот прям обмазываю. То, что во время копчения майонез этот растворится, куда надо, там соль впитается. А так солью солить пробовал. Соль где-то больше получилось, соли где-то меньше. А так выходит рыба малосольная, хорошая. Вообще шикарно получается. Я еще раз повторю, что соль я как бы недолюбливаю сильно. Вот так вот. Вот такие пироги. Так вот, каждую рыбку берем, обмазываем. Вот, складываем их. Она уже подсохла, не сгибается такая. Ну как подсохла? Обветрилась маленечко. Нормальная получается. Ну, так вот. Все, обмазали, положили. Пускай лежит. Так вот. Вот и все. Рыба моя готова. Сейчас с вами пойдем ее коптить. Я предварительно уже положил туда травишки осиновые. Сейчас вешаю рыбу. Вот так вот получается. Вот повешал рыбку там вот. Заодно накидал осиновых деревяшек. Сейчас возьму марлю, аккуратненько марлю обмотаю. Ну, не знаю, на всякий случай, чтобы меньше как бы этих было, как сказать, дыма всякого. Прочей ерунды. Вот, по итогам получилось так, чтобы ну, копилки всяких хлам не летел на них. Все, теперь закрываем крышкой. И под коптилкой будем разводить костер. А сейчас смотрите, как одной спичкой
разжечь костер. Зима, по-другому никак, поэтому приходится. Опа! А теперь лайфхак, как разжечь одной спичкой. Что ты? Накачано. Все. Одной спичкой разожгли костер. Ну, еще не разожгли, но сейчас разгорится, куда ему деваться. Не знал еще откапывать, растает сколько надо. Бочка стоит просто на кирпичах. Ну вот смотрите, костер еще не разгорелся толком, а дымок уже пошел с этой, то есть от температуры, вот смотрите, дым валит. От температуры уже нагреваются эти дровишки и начинают тлеть. Ну все, пойду, пока разгорается, пойду схожу за углем. О, вот так вот, смотрите, костерок работает потихонечку. Все, сейчас уголек этот разгорится, еще угля накидаем. И ну часок пускай коптится, там посмотрим, по золотистости рыбы уже будем определять по готовности. Пока коптится, как выглядит мой двор зимой. Вот там под состами. Там под состами будут стоять пчелки летом. Это загон для курей. Это банька. На баньке висит клетка. Это как он называется? Для цыплят, для маленьких. Весной покупаем этих бройлеров. И брудер, что ли он называется правильно. Туда лампы, всякая ерунда. И там они живут. Вот как-то так. Вот. Красота. А люди говорят, что ты в городе не живешь. Зачем ваш город? Тут вышел во двор. Вот тебе лес. Вон тебе там озеро. Вон там он у меня. 400 метров по дороге. Там озеро. Вот так вот. В общем, вот такая прелесть у нас. Так вот зимуют яблоньки мои. Подвязал их, укутал все-таки осенью. Притоптал снег. Но снимать не стал. Так как тяжело мне. Помогать никто не помогает. Все вечно чем-то заняты. Так бы я связывал, кто-то снимал бы, ну некому. Жена вечно на работе. Сын тоже своими делами занят. Все деловые. Как-то так. По итогам прошло минут 30. Бак уже, ну не кипяток, но градусов так под 40. Температура у бочки, у крышки. Дым, как видите, хорошо валит. Сейчас маленько продымится, посмотрим. Вон там загорелось аж. Буду закрывать. Кстати, селедку надо.
А при открытии крышки, когда попадает кислород, те дрова начинают гореть. Сейчас вот не горит опять ничего. Снимаю руку. Вот такая рыбка получилась. Вот чесночок. Не знаю, красиво, некрасиво. Нам нравится. Такая рыбка получилась по итогу. Золотистый, ну вот где-то майонез. Ну не знаю. Это на любителя, конечно. Мне нравится. Красота. Конечно, можно было солью посолить. Но это 2 дня ждать. А хочется сегодня и сейчас. Ну, в общем, всем, кому нравится наше видео, подписывайтесь, ставьте лайки. Пока-пока, до новых встреч.